Добрый день, девочки. Моя гривна. По ней столько откликов было, отзывов, столько вопросов. И решила я снять видео про свои украшения со сканью филигранью. Ну, вот эту гривну все видели. Такая гривна. И к ней, видите, так, сейчас я вам с обратной стороны ее покажу. Посмотрите, какая работа. Шикарно. Вот эта гривна у меня есть. Вот и к ней такие сережечки, гвоздики. Можно было длинные найти сережки, висячие какие-то. Но думаю, раз на шее такое вот, такая красота, то они просто уравновешивают. Чтобы сильно много не было. Я не люблю, когда сильно так дорого-богато. Всего должно быть в меру. Так, еще есть у меня вот такой наборчик. Хотела же похвастаться. Не похвастаться, а показать, в чем я. Вот это колечко, которое я советовала. Вот видите, какое оно классное. Классное, классное. В общем, я его, наверное, себе оставлю. Оно 17 размера. Просили больше. Но оказывается, все распродано. Вот. Вот. А на этой руке у меня вот такое. Мои любимые марказиты. Тут, сейчас покажу. Здесь, видите, пластинка из сердолика. А наверху марказитики. Так. Сейчас сниму свои, чтобы показать. Вот. Ну, а это шикардючее кольцо. Вот оно так сделано. Так, ладно. Давайте просканим филигрань. Вот такой у меня есть комплектик. С авантюрином. Ночь Каира. Колечко. Вот такое колечко. И к нему сережки. С английским замочком. Такие, знаете, вот я поняла. Мне английский замок все-таки ближе всего. Чтобы ближе к ушку было. Вот такие. Вот такая красота. Есть. И так, как я люблю. Чтобы, знаете, вот не заморачиваться, что на вторую руку одеть. Как-то я привыкла сразу комплекты. Вот. На вторую руку у меня такое милое колечко. И так как одно для меня маловато, я вот к нему добавочку. Вот видите? Ну, вроде как. Сейчас одену. Вроде как подходят. Так. Купила себе штатив, но еще не научилась с ним работать. Так что, девочки, за грехи простите, я еще только учусь. Вот так ношу. Вот. Такие у меня есть. Так, сейчас сниму, покажу, что еще. Ну, скань, действительно, скань я очень люблю. Все-таки это такие произведения, такие вещи там есть. Есть такая повседневная скань, а есть такие вот, как гривна. Ну, это же красота. Вот. Так. Еще у меня есть показать. Вот, по поводу повседневного. Вот
такой у меня наборчик есть. С жемчугом. Ношу и зимой, и летом. То есть и под верхнюю одежду не цепляется, ничего, удобно. Ну, а летом там белый цвет вообще. Это само. Вот такой. Видите? Оксидированный. А на вторую руку такое колечко. Ну и на мизинчик что-то одеваю. Вот. Вот такой повседневный. Тоже, знаете, вот он удобно. Вот одел и одел, и не заморачиваешься. У меня тем более почему-то верхняя одежда сейчас, что куртка, что ветровки, как белого цвета сложилась. И вот хорошо смотрится. Так, что у меня еще? Вот такой набор. Вот, который я предлагала, говорила, выросла с него. Ну, еще кто-то, никто не созрел. Тоже, знаете, девочки, на повседневку. Ну, просто, не знаю. Вроде бы то я выросла с ним, то смотрю, вроде бы нормальный. Наверное, просто под настроение. Видите, тут маленечко ткани и такая вот небольшая филигрань. Вообще. Ну, на вторую руку так я особо не подбирала, но у меня вот есть отдельно колечко вот такое. Видите? Я думаю, оно подходит сюда. Да, да, подходит. Вот такое колечко. Только оно мне почему-то постоянно гнется. Не знаю, что с ним сделать. Может быть, так и буду носить. Мне в нем комфортно. Оно мне небольшое, просто, может быть, из-за работы, то, что напряжение идет на эту руку, может, я его так гну. Вот такое комплектик. Такой спокойненький. Ой. Ну, учусь еще этим штативом пользоваться. Ну, наверное, скоро буду. Так, раз я пошла насчет колечек, покажу колечки. Это такие колечки, знаете, тканные, выручалочки. Когда вот что-то вот бывает, какой-то маленькой детали не хватает. И вот у меня таких много колечек, ну вот это вот филигрань, поэтому я ее покажу. Вот видите? Это колечко было позолоченное. Так как я позолоту нет. Я попросила ее счистить. Это оксидированное. Оксидированное, оно подходит вот сюда, к этому. Да, ну, ко многому чему подходит. Я говорю, такие выручалочки. Ну, а вот это вот купила, девочки, потому что купила. Белое серебро, не радированное, чистое серебро. И маленький такой малахитик. Ткань. Думаю, в коллекцию пойдет. Все равно со временем что-то подберу. А может быть, оно потемнеет. А может быть, и я его на покрытие дам, чтобы было. И только оно сюда подойдет в комплект. Может, и саму такое. Не обязательно же комплектами. Просто вот увидела и понравилось. Ну, как мы покупаем? Так и покупаем. Увидела и понравилось. И купила. И все. А потом уже начинаем наборы, комплекты собирать. А вот к этому колечку я вам покажу. Сейчас оно с браслетом хорошо смотрится. У меня браслет есть. Вот, девочки, видите? Они похожи. Сейчас я поближе браслет переставлю. Вот, смотрите. Согласитесь, похоже? Так, вот такой браслетик у меня есть на карабине. Полностью тоже такая выручалочка. Одел. И помните, я как-то видео показывала базовые браслеты.
Вот базовый браслет. Это к нему в дополнение, чтобы, ну, как-то пошире был, что ли. Посерьезнее выглядел. Вот это колечко прекрасно смотрится. Так, браслетик. И сюда же рядом это колечко положу. Вот. Ну, это, конечно, не скань филигрань, но я сюда же отношу. Может, потому что ажурный. Есть у меня вот такой комплект. Вот такие серьги. Вот такие серьги. Может, потому что они с этой стороны так. Не знаю. Но у меня в этой шкатулке, где моя филигрань, там и лежит. Может, потому что ажурный. И к этому комплекту... А, сейчас кольцо нормально одену, чтобы понятно было. Так, сейчас одену. Вот. Вот я про что. И к этому комплекту у меня еще и браслетик. То же самое. Он так вот для меня лично, по моим ощущениям, он мелковат для меня. Я туда же базовый. Или вот несколько мелких, и вообще красиво смотрится. Вот такой у меня комплект с изумрудами. Вот так. Заказала новые изделия. Сейчас идет отборка. Ой, девочки, простите. Остатки у меня моей простуды. Заказала изделие. Сейчас идет отборка по размерам. Каждое изделие рассматриваю. Дай бог, через недельку придет. Будут новиночки. Будут новиночки. Все-таки посмотрела я видео. Я, наверное, так и буду специализироваться на кубачах, на филиграни. Девочки, очень важно ваше мнение. Нужно ли, кто-то хочет, или наоборот, кому-то интересует бескаменка. У меня будут такие изделия не распространенные, особенные. Мое мнение, что все-таки в украшениях должна быть какая-то изюминка. Если какой-то природный камень, то в какой-то оправе красивый должен быть. Если браслет, то не просто обруч на руку, а какой-то рисунок, какая-то красота. Девочки, моя часть моих украшений. Но все-таки вот это кольцо я вообще... Посмотрите. Оно лежит, я вот с вами говорю, а сама главное туда. Шикардос. Я его себе оставлю. Вот так. Вот. Девочки, мне очень важно знать ваше мнение. Пожалуйста, пишите. Если вас что-то заинтересовало, если что-то. Я знаю, что вот такой браслет, извините, комплект есть с кораллом. Если кого-то заинтересует, я могу уточнить. Вот эта гривна тоже есть. Она есть с различными вставками. Я тоже могу уточнить. Задавайте вопросы, что вам интересно. Задавайте, спрашивайте. Будем разговаривать. Будем пробовать что-то находить. Что-то вместе придумывать. Девочки, до скорых встреч. Надеюсь, скоро я буду с новым видео. До свидания. Жду ваших вопросов. У меня теперь Viber еще появился, WhatsApp. Пожалуйста, пишите, спрашивайте. До свидания.